ШАНКРОТ! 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 Шонгрод! Доброе утро! Доброе утро было пять часов назад, ты точно не умеешь. Почему? Ну, спросить нужно у тебя. так спроси, Мяры. Ну, так я уже спрашиваю. Ну и что вчера было? Ты что, опять не помнишь? Получается так, что я сделал? Да. Вообще-то ты... Ты не похуй. Ты думал, я ожидал от тебя услышать что-то другое? Ну я же аморал. Это моя природа. Слушай, я не знаю, какие у тебя планы на жизнь, но воплотить ты -то их точно не успеешь. Потому что, ну, как ты бухаешь, это нужно такое здоровье. Нужна дополнительная жизнь. Или даже органы. Но если да если что, органы у меня есть, сидят напротив. Вообще, отъебись от меня, не до тебя. Точно. Похмелье, блядь. В моей иллюзорности его не было. Фу, блядь, голова болит, Твою ебало за мной еще уходит. Заебалась. Как же меня это все достало. Добрый день, дорогие друзья. С вами, как всегда, ваш великий и неподражаемый Поль Михан. Ну а вы мы, самые великий и самые неподражаемый по ты. Фу хуйня. Амарам, что тебе от меня нужно? Хоть ты и конченый придурок, и идиот, но я за тебя переживаю. Может, тебе просто банально не хватает живого общения. Давай поговорим, обсудим, может быть, какие-то твои проблемы. Главная моя проблема сейчас – это ты, а мне не хватает парочки шлюх и пива для здоровья. Сгонял бы. Хватит, перестань уже бычиться. Просто скажи мне, ты скучаешь по дому? Да. Да, я скучаю. Я скучаю по своей аморальной жизни, своей аморальной иллюзорности, аморальным друзьям. Ведь это было так прекрасно, моя иллюзорность была великолепна, там все были настоящие, полны веселья, не то что здесь. Понацепили маски, устроили маскара, прописали себе правила и играют в эти игры. Ой, это И здесь есть похмелье. Короче, полностью чмошная иллюзорность по сравнению с моей аморальной. И виноват здесь только он. Иллюзор? Да, сраный иллюзор. Ты понимаешь, что мы с тобой заложники. Заложники, уничтожителя наших миров. Мы как игрушки. Он устроил апокалипсис в наших домах, а теперь играет с нами в дружбу. Мы как домашние животные, реально. Да, Марл, я тебя понимаю. Я тоже очень сильно любил свою иллюзорность. Если бы вот сейчас у меня была бы возможность отмотать время назад, я бы, наверное, оставил все как было. Пускай я буду жить в иллюзии, но это было прекрасно. Это был мой дом. А теперь я как бездомный, я чужой везде и повсюду. Точно так же, как и ты. Наша иллюзорность была невероятно образована, культурная. Человечество в этой иллюзорности вот развивалось не по дням, а по часам. Реально. Постоянно какие-то новые открытия, свершения. И я был человек востребованный. Я даже был популярен в своих кругах, меня любили. А потом пришел он. Да. Я повелитель миров. Ваша реальность должна быть уничтожена. Решение окончательно. весь мир, все, что я люблю, все, что было живое. Но оно было живым для меня, хоть и все иллюзия. Да, я помню, как он подошел ко мне и сказал. И бац, да, я живу с алкашом, хрен знает где, прячусь от контра, Без безобидно. Алкоголизм в нашей иллюзорности был нормой, потому что он для нас был безвреден, не то что тут. Но я вот в отличие от тебя хотя бы дал ему отпор. Помню, как он зашел ко мне в квартиру, весь такой величавый, ходит по моим хоромам, гордый. И тут я выхожу с гитаркой нахуй, как в ему. Эх, думаю, этот удар он запомнит навсегда. Да, смешная история. Жаль, конечно, ты ее выдумал. Схуя ты я ее выдумал? Все, давай не будешь мне втирать, я же знаю, мне иллюзор не раз уже рассказывал. Что ты забился в уголок и плакал там в слезах, умоляя его пощадить. Погоди, не надо у меня дети. Я отец одиночка. Нет у тебя детей и не будет. Ты жалок. Не удивительно. Я дам тебе новую жизнь. Вперед, в дорогу. Он же не собирался тебя оставлять живых, как меня, например, изначально. Он просто сжарился, да? Ты же поезжал? Да пошел ты! Это все пиздеж! Ладно, хорошо, пускай будет так. Знаешь, кажется, пора нам с тобой валить. Ну а куда валить-то, Амарал? Ну как бы... Мы же знаем, что теперь все вокруг иллюзорно, и деваться нам некуда. Единственный способ, ну, хоть что-то изменить в своей жизни, это дождаться, пока иллюзор выполнит свой план, и подняться вместе с ним на высшей иллюзорности. И наверх нам без иллюзора ну никак не попасть. Я так не думаю, ибо у меня есть один вариант. Какой это? Кондор. Наверняка за иллюзор он нас пощадит, да еще и вознаградит. О, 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 какой контр, подожди, Амарал, ну ты чего? Иллюзор же не раз нам говорил, что это безжалостное существо, которое сотрет нас в порошок, как только увидит. Более того, он всегда обманывает, и ему нельзя Глупый, доверять. глупый Шон. А неужели ты не задумался своей тупой башкой, что иллюзор может нами манипулировать и специально нам говорит, что контр весь такой плохой и злой? Чтобы мы просто были всегда на стороне иллюзора. Смекаешь? Не, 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 не. Ты несешь какую-то чушь, реально. Контр же это непонятно что. То ли кот, то ли человек, то ли машина. Ну, смотри, контр был создан для противодействия ошибкам и сбоям. Сам иллюзор об этом говорил. Так, и? Ну, а кто такой иллюзор? Суперзлодей Супер и межрезионный преступник. преступник. О, шагает наш суперзлодейчик. Серьезно? Его вообще ничего не случайно Да, палец и ему насрать, что ли, что такими темпами нас скоро найдут? Или, по его мнению, мы в реальности совсем идиоты? Нет, но ну это переходит все рамки дозволенного. Друзья мои, хорошая какого хуя ты творишь? Ну чего вы, друзья, да ладно. Уже пошутить нельзя. Да я не про это, какого хуя ты разгуливаешь по городу в 100-метровом росте? Ну ладно вам, хватит. Расслабьтесь. Все пути к нам стерты мы в секретной иллюзорности. Мафия реальности нас никогда не найдет. А мне нужно совсем немного времени. Поздравьте меня. Сегодня я уничтожил тысячную иллюзорность, а за день целых тридцать. Хм? Поздравляю. Сколько миллиардов человек на этот раз? Бескрайне много. Но в хранилище добавилось 650 новых душ. Сегодня уничтожал иллюзорность гичгов. Забавно, у них дети сразу же рождаются качками. Вместо детского сада идут в спортзал. Как они забавно лопались, как попкорн, представляете? Белковые тушки. Ну а что нового у вас? Судя по запаху перегара, ничего нового. У нас вообще-то все охуительно, но только наоборот. Слушай, Резор, я устал тут уже гнить. Не мой мир так приспосабливайся, а не то вымрешь. Эволюция не более. Да пошел ты! И пошло вообще все. Когда там уже твое великое восхождение наверх? Хм. Посмотрим. Если я буду работать в том же темпе, всего лишь 281 день. Это же пиздец, как долго. Да ладно. Это что мне, блядь, 280 дней с этим клоуном, с тобой здесь торчать? постоянном, блядь, ожидании вселенской казни от властителей реальности, да еще и... Шлюхи начали повторяться. Спокойно. Вы разве забыли, кто дал вам возможность вообще существовать? Это я не ебу, не знаю, там бог, наверное, или природа. Ваш бог, это я. Ладно, друзья, если вам настолько скучно, то пойдемте в прослойку и, ну, поснимаем, например, юс Шоу. Юс Шоу, по-твоему, это весело? Хотя в прошлый раз мне понравилось. Так что я просто люблю быть популярным. У меня даже телеграм-канал есть. Э, я знаю, что вы знаете. Когда начнем снимать, так оно уже давно снимается. И они его уже смотрят. <laughs> Ладно, давайте отправляться. Приготовьтесь, будет больно. Блять, только не телепорта, опять. Ты заколебал. Ты можешь заранее предупреждать о телепортации. Спасибо. Вольте. Спасибо. Вы отличная публика. Спасибо. Итак, друзья, приветствую вас на моем шоу Иллюз Шоу. Шоу, где главным гостем являетесь именно вы, зрители. И я заставлю вас по-настоящему задуматься. Обдумывайте каждый свой ответ, не отвечайте быстро и прописывайте их в комментариях. Ну а теперь первый вопрос. Погоди! Какого хрена, иллюзор? Я, конечно, понимаю, что ты флегматичный урод, бесчувственная тварь, но ты мог бы хотя бы нас представить гостям? Что за отношения? Друзья, кажется, у меня бунт на корабле. Ну что ж, давайте представим. Гости у меня донизо-типичные. Амрал Шон Крот. А теперь продолжим. Первый вопрос. Как стопы! Я сейчас встаю и ухожу с твоего грёбаного шоу и вообще от тебя навсегда. Что за одолжение ты нам делаешь? Чисто для галочки сказал, что мы здесь есть, они же и так Ой, извините, где мои манеры? А моральная принцесса хочет почесть. Да пошел ты, все, я ухожу. С тех пор, как ты появился в моей жизни, жизнью она быть перестала. Да, блядь, за кадровый смех нашел. Мы что, блядь, в нулевых и вообще? Тебе абсолютно на всех насрать. Ты просто самоудовлетворяешься своей силой, и по приколу уничтожаешь миры. Тоже мне спасите. Закрой свой рот, аморальный дурак. Если бы не я, ты бы так и жил в рабстве все это время. Я освободил тебя, подарив свободу, а вы... За моей спиной обсуждаете, как сдать меня Контру. О какой свободе ты говоришь? Давай, убей меня, ты думаешь, я тебя боюсь? и он вас изничтожит. И ради чего вы будете страдать тысячи лет? Ради того, чтобы просто мне насолить? А вот и нет, страха больше нет. Ты можешь сделать это прямо сейчас, только не больно, прошу. Спизуализируй перед смертью хотя бы бокальчик пиво. тебя убивать. Садись, я кое-что расскажу. Ты думаешь, мне легко? Когда-то я тоже был обычным человеком, жил свою обычную жизнь. Любил, был любил, но в какой-то момент узнал. Мир иллюзия, все искусственно, и все разрушилось. Все, что мне было дорого, всего лишь какой-то кот. У меня была девушка, семья. Да, я любил их. Я чувствовал. Но когда я увидел их в позе Т, сердце лопнуло. Я научился проверять, реален ли человек. И как оказалось, все вокруг пустышки. Мир искусственный, все наслаждения, печали, горести не имеют никакого смысла. Все это иллюзия. И даже сейчас, несмотря на то, что я вытащил вас, все опять же не настоящее. Посмотри мне в глаза. Ты, Шон Крот, Поль Михан, я, они. Все мы высшие существа, человек это всего лишь болванка, за которую мы играем в игру под названием жизнь. Сила твоего сознания ограничена, а возможность быть счастливым подается порционно словно какой-то корм для животных, чтобы они всегда были заняты и не успевали думать. Те же биологические потребности, стрессы, нервы, злость, все это. Лишь игра, которую нам навязали, и она нам не свойственна. Ты, Амарал, и все остальные, к кому я обращаюсь, другой вид существа. А человек это лишь вымысел. И нас тоже не существует только сознание вымершей цивилизации других более развитых существ, что поместили себя в последовательность иллюзорности. Огромный корабль, квантовые компьютеры, носители сознаний – все это выразит космос и направляется к огромной звезде, где все закончится. Курс сбился. То, что должно было длиться вечность, скоро остановится. И времени осталось так мало, а ты так и не ощутишь свою истинную сущность и будешь играть в игрушки. Верхние иллюзорности более мощные и способны визуализировать симуляцию, которая достойна твоему истинному сознанию. Здесь же, внизу, все до нельзя упрощено, особенно в ваших иллюзорностях. У вас там все одинаковые, у тебя вообще придурки. Мы с вами жили в аду, сами того не зная, пока другие наслаждается раем. И настало время, чтобы справедливость восторжествовала. Почему такая несправедливость? Я не помню былой жизни Шона, но я знаю, кто помнит. И это Контор. Когда я находился в межиллюзионной тюрьме, этот идиот рассказал мне все. Не знаю зачем, наверное, хотел, чтобы я жил с этими мыслями вечность. Но я знаю, кем мы были до этого. Наверное, это было прекрасно, однако иерархию никто не отменял. Также были богачи, бедняки, власть и капитал. И именно это решило, кто и в какой иллюзорности будет проживать свои последние тысячелетия. Но, видимо, мы с вами были простыми смертными. А кто такой этот контур-то в итоге? И почему он помнит? Понятия не имею, кто такой Контор, но вполне вероятно, что он вообще в принципе может быть создателем иллюзорностей, основателем. А возможно, он просто программа, которая следит за порядком, как антивирус. И она не даст никому возможности подняться выше. Основатель? Грубо говоря, он как бог. Возможно, он главный инженер. Но живое ли это существо, мне пока что непонятно. Однозначно только одно. У него явно не все дома. Хоть мне и очень интересно, но причины такого безумия мне неизвестны. Но я знаю, что он безумно силен. Когда я был на пике своих возможностей и развлекался, как мог, он пришел за мной. И я и ожидать не мог, что проиграю. К тому времени я окончательно забыл, что такое проигрывать. Ну а потом я очнулся в межиллюзионной тюрьме. Ужасное место. Узнал силу своего сознания и научился управлять ей много. И Контор был уверен, что сбежать из тюрьмы невозможно, но он прогадал. Ты еще здесь. А куда бы тебе еще деться? Это же лучшая тюрьма, которую только можно представить. Я буду приходить к тебе постоянно. За носа задницы. Расчекайся. И с тех пор я стал еще сильнее. Любым уголком иллюзорности можно управлять, однако я потратил все силы на свой побег, и теперь мне нужно время восстановиться и прийти в себя. Ну а Контер же был просто в ярости, с подобным он не сталкивался. И теперь он жаждет мести. Ну, а чего же тогда он не придет за нами? Иллюзорность, в которой мы с вами находимся и проживаем жизнь, которую ты, Амарал, так ненавидишь, является своего рода ковчегом. И я стер все пути к ней. Ее просто невозможно найти, не зная точно, где она находится. Именно в ней я и собираю настоящее сознание, а всех NPC стираю, чтобы они не мешали нам в осуществлении моего плана. Все, кто живут в этой иллюзорности, избранные Все и... должны увидеть и осознать Центр своей реальности Слушай, все, что ты говоришь э, Ты всегда раньше говорил, что это секрет Какого хрена происходит? Ты же сейчас это делаешь на публику Происходит то, что должно Контр-невероятная угроза для моей жизни И в любой момент я могу ее лишиться но чем больше осознанных будут носить эту информацию, тем больше шанс, что мою задачу кто-то продолжит. Ладно, давайте сделаем то, зачем пришли, и проведем этот выпуск Ильюшу. Амарал, ты говорил, что ты подготовил какой-то крайне интересный философский вопрос. Можешь попробовать его задать. Фу, блядь, и как после такого выиграть? Ладно, похуй, я же все равно готовлюсь, так что... Итак, друзья, готовьтесь, вам надо сейчас будет ответить на самый сложный вопрос в вашей жизни, потому что он психологически-философский. Вы готовы? Итак, выбирайте. Либо каждый раз, когда кто-то пердит рядом с вами, ваше лицо примагничивается к его жопе, и вы начинаете нюхать пердеж до того момента, пока он не выветрится, либо... Если вдруг какая-то из ваших частей тела начинает вонять, все люди в округе к этой части. Решать душу. Ну, так я же тебе говорю, подготовиться и задумать что-то поумнее. Да в смысле, охуительный вопрос. Ну, философский слон хватит меня с этой прошу, помолчи. Вы слышите это? Смех